О, класний вопрос. Ну, везде в ямках у нас город. По-другому знаю. Маленьких, але есть. Криворізькі чиновники виділили понад 400 мільйонів гривень на ремонти доріг. У планах відремонтувати 354 вулиці міста. А які вулиці, на думку криворіжців, треба ремонтувати в першу чергу? Зараз дізнаємось. обувної фабрики і до ласточки. Геть нема дороги. Повстрічно скоро будемо їздити. Но надо укрепить те дороги, на которых двигаются большие грузы. И улучшить работу нашей транспортной полиции, которая должна регулировать перегруз. Ну, я думаю, если не будет перегруза и машины не будут заезжать в очень жаркую погоду, фуры я имею в виду, в город, тогда дороги у нас будут менее востребованы к ремонту. Я работаю по центральной то вроде бы более-менее уже ямковые ремонты и это. Ну а вот эта периферия, то, конечно, надо уделить внимание. На пересечении Пушкина и Лермонтова, там по улок Пуковский. Вот там просто отвратительная дорога, там где еврейская школа. Вот там невозможно ехать. Я вам сейчас ничего не скажу. потому что все надо тормозовать. Не знаю, не, не їжджу за рулем, поэтому нічого не скажу. Бажанова дуже страшні вулиці. Там просто нема дорог. В перевулках, заїзди до будинків, на території будинків, парковка страшні дороги. А так по місту дороги більш-менш більш, більш нормально.